4 октября отмечается День войск гражданской обороны МЧС Российской Федерации. Профессиональный праздник военнослужащих и работников частей гражданской обороны Российской Федерации. По случаю у нас сегодня в гостях временно исполняющий обязанности начальника Центра управления в кризисных ситуациях Главного управления МЧС России по Липецкой области майор внутренней службы Александр Юрьевич Емельяненко. Здравствуйте. Здравствуйте, Александр Юрьевич. Расскажите нам и нашим телезрителям, что такое гражданская оборона? Согласно федерального законодательства, гражданская оборона – это система мероприятий по подготовке к защите населения и по защите населения вследствие военных конфликтов или вследствие их последствий в военных конфликтах, а также при чрезвычайных ситуациях техногенного и природного характера. А как производится подготовка населения при возникновении чрезвычайных ситуаций? Здесь проводится комплекс мероприятий совместно федеральными органами исполнительной власти субъектов Российской Федерации, органами местного самоуправления и организациями, которые уполномочены на проведение мероприятий в области гражданской обороны. Проводится она с различными категориями населения. Все население, по большому счету, в рамках гражданской обороны защиты населения делится на 5 категорий. Это руководители комиссий по чрезвычайным ситуациям всех уровней, лица, специально уполномоченные на проведение мероприятий в области гражданской обороны, руководители различных структур, подразделений и формирований, и, получается, работающее население и категория неработающего населения. Для каждой категории населения определены свои мероприятия, но если их охарактеризовать в общем и целом, то все они направлены на то, чтобы повысить уровень теоретических навыков, уровень практической подготовки, то, что население могло использовать эти навыки в своей практической деятельности. Отрабатываются вопросы оказания необходимой первой помощи пострадавшему населению, вопросы применения и использования средств индивидуальной и коллективной защиты, средств защиты органов дыхания, проверки готовности различных пунктов временного размещения, пунктов приема, эвакуации и, соответственно, готовность различных сил и средств к выполнению задач по предназначению в случае возникновения необходимости проведения мероприятий гражданской обороны, либо уже непосредственно при чрезвычайных ситуациях. Проводится масштабная работа, на самом деле. В общем, одним словом, необходимы те навыки, которые помогут при тех или иных случаях чрезвычайных ситуаций, да? Да, И в том чтобы числе, да, люди не терялись, а знали, как себя правильно вести в этих ситуациях, чтобы обезопасить свою жизнь и жизнь близких. Да, все верно. Мы уже анонсировали, что 4 октября отмечается День войск гражданской обороны МЧС Российской Федерации. Расскажите, какие мероприятия проводятся в рамках празднования этого праздника? Здесь можно охарактеризовать это таким выражением, что не отдых, то активный, что не праздник, то спортивный. Вот. А если, конечно, без шуток, то у нас в системе МЧС России уже давно введена практика, когда День гражданской обороны мы отмечаем проведением масштабной всероссийской тренировки по гражданской обороне с задействованием различных силовых структур, ведомств, организаций. Проводится проверка системы оповещения, доводятся сигналы, включается региональная система автоматизированного оповещения населения, перехват осуществляется радио и телеканалов, выводится информация, привлекаются все спасательные службы и отрабатывается какой-то сценарий по либо чрезвычайной ситуации, либо какой-то развитию угрозы военного конфликта. То есть это действительно не праздник, а работа в самом разгаре, да, в этот день? Да, работа здесь кипит. Вот ближайшая у нас тренировка спланирована, именно показное учение будет 5 числа, проходить 5 октября в городе Грязи, в районе станции железнодорожной. Там будут отрабатываться сценарии нарушения жизнеобеспечения, ликвидации последствий различных чрезвычайных ситуаций. И то есть вы уже знаете, какая группа населения будет принимать участие? Да, здесь в рамках данной группы задействованы, по большому счету, будут отрабатывать практические навыки спасательные формирования, различные службы. Также тут участие принимают руководители всех служб, ведомств, комиссий по чрезвычайным ситуациям с приглашением высшего должностного лица субъекта Липецкой области.
В общем, Александр Юрьевич, очень действительно насыщенно. Но вы к нам пришли в Да, мы видим, гости что у не нас с в студии пустыми сегодня руками. есть защитный костюм, да. Давайте покажете нам и нашим телезрителям, как его он нужно... выглядит, да. как он выглядит и как его нужно применять в практике. Да, предлагаю, чтобы всем было Да. видно. Давайте выйдем Давайте из-за выйдем. стойки, возьмем... Может быть, вам чем-нибудь помочь? Да нет, я Нет? думаю, я здесь справлюсь. Да, Давайте, я сейчас да. расскажу. Да, вашему Александр вниманию. Юрьевич, тогда смотрите, давайте вот на эту камеру покажем. Здесь вашему вниманию предоставляется комплект костюма защитного легкого L1. Состоит он из 3 элементов. Первый – это полукомбинезон с ботинками. Так. На полный рост. То есть... Да, рассчитан он, здесь размеры специально взял побольше, чтобы он был универсальный. Всего их существует 4 классификации, исходя из роста человека. С какого размера ноги начинается у нас вот, и до какого? Здесь, по большому счету, предусмотрены все, универсальные. все размеры, они универсальные, то есть можно подобрать, согласно размеру, на любого человека с любыми габаритами. Одевается он в первую очередь, одеваются застежки, ремни застегиваются, утягиваются этот комбинезон, регулируется то, чтобы не было слишком свободных элементов. Далее на полуботинках застегиваются ремни. Там еще застежки Да, такие, да? чтобы человек не запутался, не упал. Соответственно, то же самое находится здесь под коленями. Для этого существуют специальные крепления. Второй элемент – это куртка с капюшоном. Так. Так, это тоже ремешки, которые фиксируют, да? Одевается она, защиты, через да. голову, с капюшоном. Дальше… То есть она... я поняла. Я думала, здесь какой-то замочек или что-то. Нет, она просто одевается видишь. через Да. голову, да, по принципу свитера. Далее все застегивается, утягивается ремнями. Утягивается защитный элемент на шее. Так, Он дальше… вот этот элемент, это что такое? И Я так понимаю, третий перчатки? элемент, да, это Перчатки, перчатки, да. да, трехпалые перчатки, которые одеваются в последнюю очередь уже. Они с манжетами, с резинками, и они поддеваются уже под куртку. А можно трехпалый, попробовать? то есть Можно у нас попробовать. большой Если вы не палец, против. да, Да, указательный. пожалуйста. Давайте нам мне покажем. Так, большой указатель. А для чего именно такое расположение? Дело в том, что для удобства проведения работ, потому что перчатки будут иметь определенный размер, Ой. не у всех пальцы Указатель да, ушел. подойдут. Вот. Самое сложное здесь, Ага, после вот так. того, когда вы оденете одну данную перчатку и заправите ее уже под куртку, с помощью этой перчатки одеть вторую. Вот. Далее дальше этот костюм он идет, не носится отдельно, к нему также в дополнение всегда одевается индивидуальная система защиты органов дыхания. Ну, иными словами, противогаз. То есть для удобства все сделано, да, чтобы мы могли также быстро, эффективно надеть вторую перчатку. Вот, очень все продумано. Да, и этот защитный костюм, у нас, правда, тут написано, будет оранжевый, но почему? Мы не принесли немножко усложненный вариант, да, это другой костюм. Ага. Это Чем они различаются? условием проведения работ. То есть данный костюм защищает кожные покровы человека, а также его одежду, обувь от воздействия заражающих факторов, которые могут быть вызваны там, химической атакой и так далее, находятся во взвешенном либо ином состоянии в атмосфере. Вот. Они, различные костюмы бывают, данный костюм L1, то есть он не предназначен для постоянной носки, он то есть имеет определенный временной характер проведения работ.